Вифлееме Рождество, новость просияла, Дева сына родила, в хлеве ночевала. Среди сена и зверей Божий спит сыночек, ясля стареньких лежит, волочеловечек. Уж почти костер погас, леют уголечки, и дева просит у зверей, чтоб не змерз сыночек. Добрый вол, раздуй костер, пусть он нас согреет, вол не слыша ее слов, и огонь слабеет. Дева просит у овцу, милая овечка, сохрани, прошу, отча, доброе сердечко. Не услышала отца голоса Марии, остаются только тлеть угли небольшие. Вдруг летела в старый хлев маленькая птичка, разожгла крылом костер, хоть и невеличко. Как кузнечные меха пламя раздувает, хворост клювиком вперед и в огонь кидает. От огня у птички той грудка покраснела, но зарян костер пет бой и в хлеву теплеет. У зарянки с той поры красненькая грудка, сколько может быть добра пташечке малютке. Вифлееме Рождество, новость просияла, дева сына родила, хлеве ночевала, среди сена и зверей Божий спит.